состоящий из шоколада и вафель. Человек, купивший этот батончик, был разочарован, обнаружив, что в нем один шоколад. Номер 6. А где же хлеб? Человек, купивший эту буханку хлеба, обнаружил, что половины просто нет. Как же мазать на такой хлеб масло? Номер 7. Липкая вилка. Всегда неприятно ронять вилку в еду. Еще хуже, если это сладкий липкий сироп. Номер 8. Окно у окна без окна. Многие просят место у окна, потому что хотят сидеть у окна. Этот пассажир тоже так поступил, но окна не получил. Номер 9. Что ты имеешь в виду? Друг Дэна задал ему вопрос. Игра начинается в 7 или нужно выйти в 7? Дэн коротко ответил в 7. Ну теперь все ясно. Номер 10. Так быть не должно. Два этих рефери наблюдают за игрой, но у мужчины грудь больше, чем у женщины. Так ведь нечестно. Номер 11. Перевернутая миска. Всегда